собой в рюкзаке. Можно? На старт. Внимание. Александр Евгеньевич. Не успевай фотографировать. С одной рукой, потому что ему плохо. Я убежал. Вниз. Так. Третий сразу колышки втыкает. Спину. Ты второму. Все, Вика пошла в это самое в палатку. Ложись уже там, давай, Не расстилай. с той стороны. А, нет, все нормально. Все, хорошо, хорошо, хорошо. Сюда колышек. На угол колышек не видно. Растянуть углы. То же самое. Возьми колышек, не стойте. Вот, да, здесь, правильно. Нету там. Нету колодца, все, значит тут есть опять. Ну, если нету, то... Есть. Стали, растянули палатку. Ко мне колышек. Стали по углам, растянули палатку. Вторая группа. Здесь еще колышек. Не надо, все, нет уже. Нет, стали, растянули палатку. Дальше что дальше? Зачета не будет. Нет уже. Да, палочку воткните. Вот, на вот эту, на вот эту. Стали по углам, растянули палатку. В другую сторону, в другую сторону, в другую сторону. Только не перетяни, смотри. Ну, хорошо. Вот это вот оставь. Посередине. Не надо посередине. Посередине не надо, все. Ребят, все, смотрите, если все, убегайте. Все, убегайте. Леха, носилки, быстрее. Руки скрепки. Эй, посади его, куда ты его понес? На руки. Вот и внеси. Все. Леха, опасно. Все, костер. Александр Евгеньевич, в сторону. Подъедете. Руки стали на костер. Сверху зажигай, не снизу, сверху. Сверху, что, зачем снизу? Не картошку вам жарить. Правильно положи, выше веревки не ложи. Его с собой сидит. С какой стороны? Подвинь. Не палки. Андрей, не... Андрей! что там Андрей, палки не трогай. кривые дали вот там. Эй, бери. Так он рукой просто Да ладно в огонь уже. залез. Наверх просто травы, наверх. Да, чувствую. Хвороста мало. Мы последние. Зачем он тебе? Дайте я. Ну потому что вон у них из-за хвороста тут огонь поднялся. Давайте чуть дольше. Мы сразу на готовку взяли. Вы можете это, чай закипятить, ребят. Высота, какая высота? Уже там скоро это дрова, это хворост, Николай. Так у нас зато будет гореть подольше некоторые. Ты практичный, видишь? Надо еще Лучше у кого дольше прогорел бы, ага. гречку надо опять. И гречку опять греть, да? Помощь другу. Все. Спички. Что у тебя из-за них? Да, все, тихо. Только пакет только не это, не выбрасывай. Уже там сгорел немного. Все.